Вітаємо всех! С вами, как всегда, в этот час телеканал Желтая речка ⁇ Актуальное интервью. Сегодня в нашей студии есть Володимир Каніщов. Вітаю вас, Володимир Миколаївич. Володимир Миколаївич, ну ви пам'ятаєте, як ми два тижні тому домовлялися, що порозмовляємо про найактуальнішу проблему в місті жовті води це реформування житлово-комунального господарства. Я знаю, що у вас є досвід в цій сфері, і працювали ви в органах самоврядування і можете сказати своє бачення, скажімо так, зі сторони. Какие сейчас конфликты между инициативной группой коммунального Майдану, между Владою? Встречаясь с вами в предыдущий раз и давая интервью, я сказал, что без проведения реформ, без реорганизации жилищно-коммунального хозяйства, у этого хозяйства нет перспектив, нет будущего. Однозначно надо проводить реформы, не стоять на месте. И я сказал, что, в принципе, не надо ничего нового изобретать, все уже до нас придумано надо только опыт других городов взять на вооружение. И самое главное, самое главное, это должно быть желание и воля руководства города проведения этих реформ. Если говорить концептуально, эти реформы сводятся к следующему. Это создание коммунального предприятия по принципу службы единого заказчика на коммунальные услуги. У нас, в принципе, в городе эта ситуация, ну, по моему мнению, упрощается. Мы имеем ПО ЖРЭЛ, нам не надо создавать коммунальное предприятие, нам надо только провести реорганизацию этого предприятия, реформирование этого предприятия и э, дать ему новые функциональные обязанности. Вторая задача – это необходимо создать условия привлечения на конкурсных основах, что очень важно, исполнителей по оказанию коммунальных услуг, те, которые услуги, которые входят в тариф жилищно-коммунальный тариф. То есть вы имеете в виду, что ремонт не должно быть бригады или фирмы? Это не важно. Это могут быть и коммунальные предприятия, это могут и частные предприятия. Но здесь самое главное, что должно быть в городе создано такое условие, чтобы была конкуренция, чтобы услуги оказывались. Если будет монополист, то вы сами понимаете, что при тарифы останутся, будут расти, а качество услуг изменяться не будет. Нужна конкуренция. То есть рынок коммунальных совершенно, услуг. Совершенно верно. И третий важный момент в этой концепции – это то, что необходимо создать условия для контроля, контроля именно документального, вот именно оказания этих услуг, их количества, их качества. И что самое важное здесь – это привлечение жителей города, жителей Квартирных, ну, многоквартирных домов вот именно контролю и учет вот этих всех оказанных услуг а также как и поступлению средств денежных на расчетные счета каждый дом должен там иметь свой расчетный счет или же текущий счет и люди должны контролировать какие средства поступают как они расходуются и как э, оказываются услуги все это дело осуществляется через органы э, самоуправления которые, в принципе, здесь инициатором создания этих органов должна выступать власть. И вот на основании вот этих вот трех, я считаю, ну и здесь, конечно, вот если говорить о третьей позиции, то немаловажно и создание ОСББ вот в этом контексте. И вот на основании вот этих трех, я считаю, основных постулатов и создается программа реформирования жилищно-коммунального господарства. Володимир Миколаївич, дивіться, от як в нас це було? Підвищились просто послуги, повинні були підвищитись два рази, два з половиною рази. Люди незадоволені. Зібрали майдани, потім створилась робоча група мітингу. І з владою йде такий діалог, розмова про те, як і що. І мені здається, що трішки неправильно в жовтих водах робиться як доручають самому жрео себе реформувати. А можливо це чи ні? А як в інших містах це робиться? Люди прийшли во власть. Люди взяли на себе відповідальність руководство комунальним господарством, другими сферами діяльності. И они, естественно, должны отвечать за это действие. Люди посыл им послали. Выйдя на митинги, люди этим самым сказали, что нас не устраивают, тарифы, которые вы нам, вы нам предлагаете. Давайте работайте, дорогая власть, над тем, чтобы действительно тарифы, ну, если увеличились, то необоснованно увеличились. Но здесь, что самое главное, важно, чтобы с увеличением стоимости тарифов и изменились качественно услуги, оказываемые населению. А если просто растут тарифы. Просто растут тарифы, а качество услуг не меняется, естественно, люди и будут недовольны. Люди хотят видеть равноценное повышение тарифов, равноценное изменение тарифов и изменение качества оказываемых услуг. И мне, в принципе, непонятно, когда вот я там, смотрю, наблюдаю за процессом, и из уст руководителей города звучит, что, мол, собираются, там инициативные группы и ничего не предлагают. Да это не функции людей. Люди свою задачу сделали, они вас избрали, они вам доверили, я повторяюсь, хозяйство города. И вы должны людям уже предложить, как вы дальше видите развитие города. Ну и тем более, тем более, написать программу это не проблема. Я сказал, вот, концептуальные позиции. На основании которых составляется программа. В программе четко расписывается, что, в какой последовательности надо делать и кто за это ответственен. И если нет желания у руководства города, желания у тех исполнителей, которые в программе подписаны, то, естественно, любая программа останется бумагой. А может, у них не знаний нет? Я так ну, я, не, я не хочу не давать... знаний на эту тему. Я не хочу давать оценку, тем более я понимаю, что у нас, насколько я знаю, В исполкоме є управління жилищно-комунального хозяйства, там 12 спеціалістів. Ну і плюс профільний зал. Я думаю, що достаточно людей, щоб зайнятися серйозним реформуванням жилищно-комунального господарства. І не треба, шановна влада, не треба вимагати у людей якусь альтернативну програму реформування жрео. Люди ж, це ж люди, вони ж там не працюють. Як вони можуть зробити програму? Ну, я еще раз говорю, что вот именно, что власть должна предложить эти реформы населению. И население должно согласиться или не согласиться с этими реформами. Я еще раз говорю, что ну, нет такого документа, нет такой программы, которая была вот догма. Жизнь носит коррективы, жизнь носит изменения. Вот даже вот переходим к тому, что инициативная группа поехала в город Александреев, вот недалеко а, так, от нас находится, и люди увидели, что... Власть занимается постоянно этим вопросом, держит на контроле и постоянно вносит коррективы. Вот я, в принципе, Степан Кириллович, это мэр города Александрии, он пришел первый раз, стал мэром в 98 году, а я с ним где-то познакомился в 2001 году. И вот где-то начиная, наверное, с 2002 -го года, он уже занимался этим реформированием, потому что он видел, что ну, это тупик, ну, перспективы нет у развития жилищно-коммунального хозяйства. И он начал заниматься реформированием. Не было еще державной программы, государственной программы, раньше, которая раньше. в 2009 году была принята уже по реформированию ЖКХ, программа 9-14 года. А они раньше начали этими вопросами заниматься. И опять, вот уже сколько идет этот процесс, они добились результатов, я думаю, что ну, вы, наверное, пригласите в студию инициативную группу, они расскажут, что они имеют. И тем не менее, у них есть вопросы, над которыми они сегодня работают. Нет у них священных коров, которых, так сказать, нельзя трогать. Они видят, что какая-то служба не дорабатывает, где-то какое-то узкое место. Они вносят коррективы в эту программу своего развития жилищно-коммунального хозяйства. То есть работа не одного дня и даже не одного года. Да. Але и нужно Но и потребно починать. В принципе, если у вас будет такое желание, мы в принципе, можем организовать программу расширенную, такую, выехать в Александрию, И побеседовать и как с чиновниками, как с исполнителями этой программы, так и с жителями Александрии. Это очень важно, потому что любая программа, которая делается, какие реформы любые какие делаются в городе, они в первую очередь делаются для жителей. Вот надо услышать мнение жителей, как они ощутили Мы вас нам на стену. Вы дуже добре знаете мэра. Олександрії, то допоможіть нам, будь ласка, ми людям розкажемо, що там, як там, вже в людей якась надія з'явилася, що будинок не розвалиться. Оце головне. Ну, в кінці передачі, все-таки інтерв'ю, я хотів обрати міста, все-таки не боятися реформ, а займатися преобразуванням жилищно-комунального господарства, тому що ну, буде висіти міч, як і над вами, так і над жителями города, вороза постійного повищення тарифів. и при этом не будут качественно изменяться в лучшую сторону оказываемые услуги. Поэтому необходимо срочно браться за разработку программы, утверждать эту программу. А на время, пока будут проводиться вот эти организационные вопросы, мое мнение, все-таки надо заморозить вопрос обсуждения повышения тарифов и не будоражить, и не беспокоить общественное мнение. Реформы должны идти впереди повышения тарифов. Дуже вам дякую за информацию, на все добре.